Сегодня я все-таки решился поделиться с вами своей историей. Я уверен, что она многим из вас поможет. У меня, как и у многих других мужчин, наступали в жизни моменты, когда секс длился 2-3 минуты. Мне было стыдно смотреть своим девушкам в глаза. Своей девушке, с которой мы уже вместе 2-3 месяца, ну, в принципе, она успокаивала меня. Ссылалась на то, что у меня тяжелая работа. Говорила, что все нормально. Но меня это не успокаивало. Дошло дело до того, что член вообще перестал вставать. Я паниковал и злился одновременно. Идти к врачу, я им не особо доверяю. Принимать виагру и другие дорогие средства для потенции, знаете, это очень затратное дело, да и эффект у них кратковременный. В общем, ничего хорошего. Дело дошло до того, что я начал срываться на своей девушке, хотя и понимал, что она здесь абсолютно ни при чем. В общем, я уже отчаялся и смирился с этим статусом импотент. Но однажды в интернете я увидел интервью некого порноактера. Это известный, кстати, порноактер. Он говорил о неком средстве Ян Ганг. Говорил, что после его использования у него железный стояк. Отсюда и его успех. Я не особо в это верил, но у меня не было, мужики, выбора. Я заказал данное средство. Оно мне пришло, и я начал им сразу пользоваться. Сказать, что я был удивлен, не сказать ничего. Я был просто в шоке. Стояк был просто металлический. Секс начал у нас длиться с девушкой как минимум полтора часа. У нее уже ноги подкашивались, а ее стоны, наверное, слышал весь подъезд. В общем, мужики, секс у нас теперь регулярный. Я стал более уверен в себе. И это все с помощью средства Янган. И, конечно же, я не сказал, что им пользовался. Да и надо ли? Ну что ж, мужики, если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой урок. А пока, пока.